Не могу сказать, что было легко, да, и счет, наверное, соответствует тому, что происходило на поле. И нельзя сказать, что, что прям так уверенно, да, мы выиграли все-таки такой скользкий счет и могли где-то пропустить какую-то контратаку нелепую и сыграть 2-2. Сыграть Поэтому, ведя в счете 2-0, нужно, нужно более, более спокойно, наверное, доигрывать, доигрывать такие матчи и не позволять сопернику создавать что-то у наших ворот. Ошибки были, но самое главное, что мы выиграли. Была тяжелая игра. и Хорошо начали, контролировали первую игру. Но во втором где-то, наверное, после второго мяча расслабились, пропустили. Необязательный мяч, и потом немножко нервничали. Но все же моментов достаточно создаем, надо реализовывать их, чтобы спокойно заканчивать игру и доводить до победного, спокойного, уверенного результата. Ну, в частности, у меня, да, совсем, совсем проблемы с реализацией в этом сезоне. И, конечно, можно говорить, что главное, что эти моменты есть, рано или поздно голы придут, но все равно где-то в подсознании немножко обидно то, что всего два мяча забил в этом чемпионате и не, не удается пока отличиться. Но стараюсь не зацикливаться, не расстраиваться. Самое главное, чтобы команда побеждала, и я приносил, приносил пользу команде. Мы работаем на тренировках и при стандартных положениях. И... То есть мы команда, кто забивает, самое главное, чтобы команда побеждала и прогрессировала. А кто забил, нападающий или защитник без разницы. Да, для Динамо Киев нет второго места, поймите. Мы играем а, только для того, чтобы стать чемпионом, поэтому мы не смотрим на Зарю и, в принципе, не смотрим на Шахтер. Должны должны показывать хороший качественный футбол, чтобы радовать наших болельщиков, чтобы болельщики приходили на стадион и получали удовольствие от, от игры, от результата. Видите, конечно где-то погода не та, да, но совсем мало болельщиков стало ходить, и нужно, нужно заставить людей своей игрой ходить на стадион.